Ребята, всем привет! Сегодня мы поедем за льдом. Такая вот поездка за льдом. Только нам надо выбраться. Цеп. Ура, цепляйся. Ура, ура, ура. Давай. Вытаскивай, вытаскивай. Да он сам там тонет. Сейчас как оборвется эта штука. О, вытащили нас. Ребята, ну, я не за деревом приехал, как бы, а за льдом, да? Давайте я поставлю на паузу и я где оставлю. Так, ребята, извините, я случайно нажал на стоп, и у меня это все удалилось. Ну ничего страшного, я заново новый это смонтирую, все там сделаю, все такое, ну все. 5500 мы получили. Ну все, всем спасибо, всем пока. С вами был Мистик 06. Ставьте лайки и подписывайтесь на канал.